По 12 лет. У меня под подъездом, когда они выходят из а школы, и все они и те курят. и я когда говорю, они это какое вам дело? А ведь это избранный вот. контингент, да. моя школа. Да, понимаете, о чем я говорю? Но родители должны знать, что задержат теперь. Теперь не просто какая-нибудь тетя там, идя мимо, делает замечание, а могут задержать. Ну, пусть не задержат, но они хотя бы должны знать превентивно. Тоже какой-то процент, пусть один процент, два процента будет думать. Да. Ну, как-то еще, наверное, все-таки, в ответ на этот вопрос, ну, вы простите, я имею в виду страховку тех, тех торговых точек, где продаются обыкновенные напитки детям до 18 лет. Да, еще мы детям, конечно, всем вручаем ученические билеты, поэтому документ свидетельствующий о том, что ему нет еще в 18 лет, пускай он не требует, а ему будет предъявлять ученические билеты, сделают. Сама процедура, составления этого протокола, этого акта, вывода и все остальное. А то нет, пойдут сейчас и протестуют, в суд, и все. Тут ну, только строго по закону. Спасибо, Анна Рябушина. Еще, коллеги, пожалуйста, кто хотел бы что-то существенное, важное? Можно я скажу важное? Я хотел бы просто, сказать, аптеки кто контролирует? Область, только область. Но они у нас, как правило, все частные, там только несколько их будет. У нас, кстати, будет где-то до 15 или 16 правозаход и аптеки будут. Вот если можно, я, я на своих глазах убедился. Может, ты знаешь, что китамины калипсовые. Знаете? Да. Это лекарство, которое продается по рецепту. Но он, если его он приделался такой. Я хочу еще пригласить к разговору Петром Алексеевича. Пожалуйста, вы этим занимаетесь, как бы курируете все эти направления и детьми работу, и размещение, и, и развитие... Абсолютно правильно. Огромное спасибо образованию, что они все-таки сохранили эту систему воспитания. То есть в том отношении к системе образования со стороны вот, нашего государства. Спасибо большое всем. До сих пор у нас еще спортивная секция работает. Если у нас 5 лет в районе, ноль времени на развитие спорта, на проведение соревнований, мероприятий массовых и так далее. О чем можно говорить? О здоровом образе. Ну и как и культура потом уже остаточному принципу работает, и молодежь точно так же. У нас есть система работы по Еще не а. За ту зарплату и за ту нагрузку, которую они сегодня получают. Я могу абсолютно ответственно. Я бесплатно. Абсолютно ответственно сказать. Недавно был фильм документальный. Показывали, вы помните, в советские времена первые банды начали появляться. Ростов на Дону. Когда ограбили, убивали кассиров, инкассаторов. Два года вся милиция, самые опытные стрельщики страны сели при той машине, которая была по руководителем рекорда, искала говорили, найти бандитов. И один раз случайно он был один из нападающих, был ранен. И он мне участковый сказал, давайте мы найдем его элементарно. По предприятиям вычислим, кто не вышел на работу. Так вот, в Ростове на Дну не вышел на работу. Всем человек. Всем человек. А участковые сегодня занимаются условно-досрочной осуждение. Общественная работа созданием потому что не хватает работников... Них, будет, а потом, это я не защиту, вот. что мы система мы работаем с учителями нашими, работаем учителями с комнатами школьников с в образование ну система осталась и дети задействованы и есть профилактические мероприятия Клубные, клубные. Это все дело. Проводим мы рейд Ну вот, привожу вам пример. Проводили мы рейд с прессой, с телевидением, с депутатами. Ну, вот девушка продала. Взяли девчонку, руку конфеты и вот ну, ходи купи пипил. Она заходит в первый класс, а я в своем районе, мне не жалко показать, что у нас там действительно продают детям пиво. Она первая попавшаяся, заходим в киоск, она продает. Второй киоск продает, третий продает. Система штрафов такая, да, Беру участкового, он пишет админ штраф, админ комиссию администрацию 50 гривен. На лежат 50 гривен. Я считаю, что действительно только жесткие отношения работать с предпринимателями в плане их э, призыва к э, нравственности, духовности, это все бесполезно. Бизнес это жесткая э, система. У нас сегодня дикий капитализм. Я немножко вас потороплю, потому что времени. Я закачиваю. Я предлагаю, первое, это ужесточить действительно э, работу наших правоохранительных органов в плане взимания штрафов. 50 гривен – это не штраф. 6 тысяч – это уже штраф. Надо налоговую милицию, налоговые службы. У них тоже есть какие-то определенные рамки. Вот. Но надо эти рейды делать систематически, причем мощно, жестко, по всем районам одновременно, с привлечением проекта телевидения. Мы готовы помочь, и располком помочь, транспортное дело, мобильные группы создать, выделить транспорт, вот, составить четкие, жесткие графики и сделать такую работу. Вот такую облаву. Один раз, второй, третий. Массово, мощно. С прессой, со всеми общественниками и так далее и тому подобное. Вот это будет первый шаг. И показать. Показать. Руководителя этого, хозяина этого предприятия, сядь на телевидение, показать, какие штрафы. Вот. Это будет действовать. По карманам нужно все убить предпринимателя. А раз 6 тысяч, второе раз 6 тысяч, это уже 12 тысяч. Это а же человек задумается. Он или поменяет продавца, вот, или поменяет свой бизнес. Это, и второе, я тоже поддерживаю комендантский час. Меня тоже в детстве, я на советской с ребятами сидели, не курил я по спортсменам, выпивали пиво и не пил. Приехала милиция, забрала туда центральной работы. Позвонили папе. Папа, мне, конечно, же, рассказал все, что он думал. Про советскую и про 11, по 12 вечера. Я считаю, что нужно поддержать эту систему. И попытаться через общественность, через слушание общественное, как это мы делаем, когда проводим, ну, через сессию непопулярные меры. Через это сделать и провести через городскость, и принять такое решение, вести комментарскую часть, тем более летом сейчас, каникулы приближаются. И посмотрим, что результат будет. вот если мы вот эти жесткие меры начнем применять, не просто говорить, не просто в в штабы проводить, а именно конкретно жестко, Мы готовы администрации всеми силами помочь в организации вот мероприятий. Обеспечением транспорта, составлением графика, маршрутов, вечернее время, в ночное и в выходные праздники. В том числе.